Пиздец, ЗСУ, истребитель только что пизданули. Пизда. Это ПВОшка наша сработала, наверное. Они сбили кого? Вау. Мне, блин, слушай, ну что мы с тобой застаем такие? Куда она упадет сейчас? К нам летит сейчас. Надо накрыть от стекла. А? От стекла отойти. Ну, горит, на хату упало, что-то непонятное. Куски чего-то там летит вниз. Летят вниз. Брат, так не надо, так